Хочешь превратить свою любимую клавиатуру в низкопрофильную? Решение есть. Сегодня у нас так называемый middle-переключатель. Он имеет стандартное расположение пинов, однако размер у такого свитча — это нечто среднее между low-профилем и обычным MX-переключателем. Данный свитч трехпиновый, подсветка без рассеивателя, зато стем имеет дополнительные стенки. По материалу здесь стем из полиацеталя, нижняя крышка нейлон, верхняя поликарбонат. При смазке таких материалов должен получиться кремовый тайпинг. Боксовая конструкция, как всегда, сопротивляется вскрытию. Общий ход свитча 3 мм, ход до срабатывания 1,2 мм, что является достаточно быстрым срабатыванием. И если вы ищете альтернативу магнитным или оптическим переключателям, то это вполне спортивный вариант. Достаточно тугая пружина длиной всего 11 мм. Сила нажатия в 70 грамм предотвратит случайные нажатия, как это часто бывает на оптических свитчах. Стоит отметить, что пружина крайне туго входит в основание. Из-за этого может иногда проскакивать несущественный эффект песка. Смазка может отчасти компенсировать такое строение, но не перебарщивайте с количеством смазки, так как она может просачиваться через пины на основание базы. Всегда лучше пересмазать свитчи через пару лет. Обязательно смазываем основание под пружину. Также можно смело смазывать стем с 3 сторон, немного замыкающую пластину. Направляющая в нижнем хаузинге и верхней в месте контакта со стемом. Свитчи обделены какой-то яркой особенностью в строении. Однако их размер и скорость нажатия возвышают их в отдельную касту переключателей. Тем более компаний, предлагающих такой вариант, крайне мало. Черри-профиль и выше для этих свитчей высокий и будет упираться в борт. Так что используем низкопрофильные кикапы. К тому же с ними свитчи лучше раскроются. Итак, свитчи на видео не смазаны. Тайпинг на АК-650 с лоу-профильными кепками. Приятного прослушивания.